Ом, поклонение Господу синей шеей, возлюбленному Умы, трехокому и тысячерукому. Риша Ришабха сказал царевичу: «Для твоего блага открою я тайну, уничтожающую все грехи и страдания. Почтив вездесущего Господа, провозглашаю я сокровенную истину Шива Кавачи на благо всех живых существ. Усевшись в священном месте, следует созерцать бессмертного Шиву, обуздав все чувства и контролируя праны. Следует медитировать на тончайшего и бесконечного, поместив его вездесущего и недоступного чувствам в свое сердце. Освободив себя от оков деяний с помощью постоянной медитации и полного погружения в высшее блаженство, с сердцем все время сосредоточенным на шестислоговой мантре Ом Намах Шивая, так защитить себя бронёю Шивы. Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая. Да поднимет нас Верховный Господь из темного бездонного колодца сансары, и да разрушит его прославленное имя наши грехи во всей их совокупности. От всех страхов во всех местах да освободит он нас, всеблагой принимающий любые формы, тот, кто меньше наимельчайших и обладающий могущественной властью, Шива, обладатель восьми ликов, поддерживающий землю и всю вселенную, да защитит нас от всех болезней, происходящих от земли, и становящийся водой податель жизни, да устранит все опасности, угрожающие нам от воды, танцующий неистовый танец Тандава, от всего, чем грозит буйство пожара и ветра, да спасет нас Каларудра, испепеляющий все миры в конце Кальпы, четырехглавый и трехокий, сверкающий подобно золоту и молнии, да хранит нас с востока, держащий топор, веду, трезубец и четки в своих руках, темным и блестящим цветом, подобный дождевым тучам, да хранит нас с юга. Поклоняемся ему незапятнанно чистому, как жасмин, луна, раковина и хрусталь, держащему в своих руках веду и четки, как символы удовлетворения желаний и бесстрашия ради обретения безопасности на западе, и сияющему, как сердцевина цветка лотоса, ради обретения безопасности на севере. Молим Господа, увенчанного луной, оберегать нашу голову, Халанетру сохранять наш лоб, и того, кто уничтожает вожделение, о защите наших глаз. Поклоняемся Вишванатхе, прославленному в ведах и держащему череп в своих руках, да сбережет он наш нос, уши и череп в целостности и сохранности. Носящий луну на голове, да защитит нашу голову, имеющий глаз во лбу, защитит наш лоб, солнцеглазый уничтожитель, да защитит наши глаза, и пусть защитит наш нос Господь Вселенной. Пятиликий Господь, чей язык сами веды, да защитит наше лицо и язык. Синегорлый Господь, что сжимает лук пинока в своих руках, да защитит наше горло и кисти наших рук. Разрушитель жертвоприношений Дакши, чьи руки суть воплощения самой Дхармы, да убережет нашу грудь и руки от всех бед и опасностей. Да пребудут наши бока, поясница, живот и пупок на попечении Тхурджати, уничтожителя Бога любви, которому гора служит луком. Предаем наши бедра, колени и ступни наших ног на милость того, кто всемилостив. В первую стражу дня да будет защитником нашим Махеша, во вторую Вамадева, Трилачана в третью и Вришакету в четвертую. Да защитит нас Шашишекхара от всех бед в вечернее время, Гандхадхара в ночное, Гаурипати на рассвете и Мритунджая во все времена. Да будет Шанкара нашим защитником под кровом, Стхану вне крова, Пашупати в промежутке между тем и этим, и Садашива во всех местах. Да будет тот, о ком свидетельствуют веды нашим спасителям, когда мы сидим, повелитель праматхов, когда мы идем, и верховный правитель вселенной, когда мы отдыхаем. Да рассеет Нилаканатха, грозный недруг трех оплотов зла Трипуры, наши страхи и опасности в пути, а также среди непреодолимых горных вершин и ущелий. Господь всевластный, всемогущий,
Да спасет Он нас от ужасных когтей диких животных, когда держим свой путь в лесных чащобах. От всего сердца возносим молитвы Господу Вирабхадре, яростному, как яма в конце кальпы, от чего ужасного хохота дрожат миры. Да рассеет Он наш страх, когда пересекаем грозный океан могучих врагов. Поклоняемся Господу, да уничтожит Он ужасных военачальников вражеских армий, что собрали для боя 4 рода войск: пехоту, всадников, колесницы и слонов, острым и безжалостным клинком своего меча. Сверкающее пламя, испускаемое трезубцем Господа, да испепелит разбойников и да вселит его лупи на кострах диких зверей, тигров, львов и медведей. Да защитит Он нас от всех бед, причиной которым служат зловещие сны и дурные знамения, от страданий душевных и телесных и от разнообразных несчастий. Склоняемся перед тем Господом Сада Шивой, который высшая истина, который воплощен в самой форме святых гимнов и священных обрядов, и который за пределами любого знания и любой истины, воплощение Брахмы и Рудры, чьи глаза солнце, луна и огонь, чье тело умощено священным белым пеплом, кто носит корону и нерукотворные украшения, усеянные алмазами и другими драгоценными камнями, кто творит, поддерживает и разрушает всю вселенную, кто уничтожил жертвоприношения Дакши, о кого разбиваются приливы времени, кто один лишь обитает в Муладхаре, кто превосходит все разновидности знания, на чьей голове неизменно обитает священная Ганга, кто неотъемлемо присутствует во всех существах, обладает 6 качествами, кто истина и сущность философии, через которого достигаются 3 варги – Дхарма, Артха и Кама, кто повелитель миров, чья шея обвита 8 царями змей, и кто сама Пранава. Восхищаемся им, воплощением сознания, чье проявление эфир и 4 стороны света, носящим ожерелье звезд и планет, незапятнано чистым предшественником всех миров, высшим очевидцем всего происходящего во Вселенной и сокровеннейшей тайной всех век, кто превосходит любую мудрость, дарует исполнение желания всем своим преданным и щедро изливает свою милость на бедных и невежественных. Молимся всемилостивому Господу, вечно чистому и всеблагому, свободному от похоти, жадности и печали, лишенному всех недостатков и качеств, свободному от желаний, болезней, эгоизма и привязанности, вездесущему, бесконечному, вечному, неподвластному оковам причин и следствий, в которого все боли и наслаждения, гордость, власть и тщеславие, страхи и опасности, грехи и страдания погружаются и исчезают навеки. Почитаем Его, воплощение чистого сознания, в ком уничтожены все сомнения и прекращаются все действия, неподвластного изменению времени и разрушению, вмещающего в себя всю полноту бытия, чистого, безмолвного и вечного, Саччитананду, абсолютное бытие, абсолютное знание, абсолютное блаженство, олицетворенную недосягаемость того, кто весь сияние и само воплощение сияния, благодетеля, лучезарное видение бесконечно прекрасной красоты. О наш Господь, Ты да восторжествуешь, Ты воплощение Рудры, Раудры и Бхадры, Ты Темахайбхайрава и Калабхайрава, украшения Твои ожерелья из черепов, и в руках своих Ты держишь божественное оружие. Атвангу, меч, шкуру, петлю, крюк, барабан, трезубец, лук, стрелу, жезл и другое подобное оружие. О тысячелетий Господь, ужасны для взора Твои устрашающие зубы, и смех Твой, подобный грому, содрогает все миры. Серьги Твои, ожерелья и браслеты Твои змеи, на теле своем носишь Ты слоновью шкуру. Ты победитель смерти, разрушитель Троеградия, о трехокий Господь, Ты всесуществующий, неотъемлемая сущность всего, суть покоя, Ты высочайшее блаженство и безмолвие, о Шамху, воистину, Ты Брахман Вед и Веданты, Ты вездесущий, древний и вечный. Спаси нас, о наш Господь, рассей наши страхи перед безвременной кончиной и опасностями, уничтожь врагов наших своим трезубцем и отсеки их лезвием Твоего меча, повергни в страх орды виталов, шмант и подобных им злых демонов и духов своим луком и стрелами. Спаси нас от падения в яму ужасного ада, сделай нас свободными и бесстрашными, укрой нас Твоими доспехами и всегда защищай нас.
Бедны мы, слабы, унижены и беспомощны. Все, что имеем, слагаем к стопам Твоим и предаем себя в руки Твои. Ты единственная опора наша и Спаситель наш. О наш Господь, о Садашива, о Мритюнджая, о Траямбака, вновь и вновь, да будешь Ты восславлен. Ришабха продолжил. Таким образом, раскрыл я тебе высочайшую тайну Шива Кавачи, наделяющие всеми дарами, удовлетворяющие все желания, который освобождает от любой боли и страдания. Во веки веков тот, кто облачен в эту броню Шиву, его божественной милостью будет свободен от всех страхов, опасностей и падений. Освобожденный от болезни и преждевременной кончины, наслаждается он долгой жизнью и вечным блаженством. Эта броня Шивы искореняет зло и возносит облаченного в нее к головокружительным высотам покоя и процветания. Благодаря ее могущественной силе он, освободившись от всех грехов и препятствий, достигает в конце блаженного места спасения. Поэтому, сын мой, носи то, что дарую я тебе со всей верой, и тем будешь ты весьма счастлив. Сута сказал. Изрекши это, мудрец Ришабха дал царевичу большую раковину и могучий меч, дабы был он способен мгновенно побеждать всех врагов. Затем он посыпал его тело священным пеплом и коснулся его волшебным прикосновением, от которого царевич почувствовал в себе силу 12 тысяч слонов. Обретя подобную силу, могущество и отвагу, царевич засиял, как осеннее солнце. Меч, данный мною тебе, очищен с помощью священных ман. Один лишь взгляд на него заставляет врага падать бездыханным. Сама смерть будет устрашена и побежит от тебя без оглядки. Заслышав подобный грому звук этой раковины, враги падут на землю, без сознания бросив свое оружие. Два эти оружия уничтожат армии неприятеля, вдохновляя твое собственное войско. Облаченный в броню Шивы, уничтожишь ты врагов этими двумя видами божественного оружия. Ты завоюешь царство твоих предков и станешь верховным правителем этой земли. Так, утешив его и всячески благословив, мудрец Ришабха, принявший причитающиеся ему почести и знаки внимания, удалился. Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. शिवकवचम् अस्य श्री शिवकवचस्तोत्र महामन्त्रस्य ऋषभयोगीश्वर ऋषिः अनुष्टुप्छन्दः श्री सांब सदाशिवो देवता ॐ बीजम् नमः शक्तिः शिवायेति कीलकम् मम सांब सदाशिव प्रीत्यर्थे जपे विनियोगः ॐ सदाशिवाय अंगुष्ठाभ्यां नमः नं गंगाधराय तर्जनीभ्यां नमः मं मृत्युञ्जयाय मध्यमाभ्यां नमः शिं शूलपाणये अनामिकाभ्यां नमः वां पिनाकपाणये कनिष्ठिकाभ्यां नमः यं उमापतये करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः ॐ सदाशिवाय हृदयाय नमः नं गंगाधराय शिरसे स्वाहा मं मृत्युञ्जयाय शिखायै वषटे शिं शूलपाणये कवचाय हुम्
वां विनाकपानये नेत्रत्रयाय वौषटे यम् उमापतये अस्त्राय फटे भूर्भुवः सुवरोम् इति दिग्बन्धः ध्यानम् वज्रदंष्ट्रम् त्रिनयनम् कालकण्ठमरिन्दमम् सहस्रकरमत्युग्रम् वन्दे शम्भुमुमापतिम् रुद्राक्षकङ्कणलसत्करदण्डयुग्मः फालान्तरालधृतभस्मसितत्रिपुण्ड्रः पञ्चाक्षरम् परिपठन् वरमन्त्रराजम् ध्यायन् सदा पशुपतिम् शरणम् व्रजेथाः अतः परम् सर्वपुराणगुह्यम् निःशेषपापौघहरम् पवित्रम् जयप्रदम् सर्वविपत्प्रमोचनम् वक्ष्यामि शैवम् कवचम् हितायते लम् पृथिव्यात्मने गन्धम् समर्पयामि हम् आकाशात्मने पुष्पैः पूजयामि यम् वायुवात्मने धूपमाघ्रापयामि रम् अग्न्यात्मने दीपम् दर्शयामि वम् अमृतात्मने अमृतम् महानैवेद्यम् निवेदयामि सम् सर्वात्मने सर्वोपचारपूजाम् समर्पयामि। ऋषभ उवाच नमस्कृत्य महादेवम् विश्वव्यापिनमीश्वरम् वक्षे शिवमयम् वर्म सर्वरक्षाकरम् नृणाम् शुचौ देशे समासीनो यथावत्कल्पितासनः जितेन्द्रियो जितप्राणश्चिन्तयेत् शिवमव्ययम् हृत्पुण्डरीकान्तरसन्निविष्टम् स्वतेजसा व्याप्तनभोऽवकाशम् अतीन्द्रियम् सूक्ष्ममनन्तमाद्यम् ध्यायेत्परानन्दमयम् महेशम् ध्यानावधूताखिलकर्मबन्धः चिरम् चिदानन्दनिमग्नचेताः षडक्षरन्याससमाहितात्मा शैवेन कुर्यात् कवचेन रक्षाम् माम् पातु देवोऽखिलदेवतात्मा संसारकूपे पतितम् गभीरे तन्नाम दिव्यम् वरमन्त्रमूलम् धुनोतु मे सर्वमघम् हृदि स्थम् सर्वत्र माम् रक्षतु विश्वमूर्तिः ज्योतिर्मयानन्दघनश्चिदात्मा अणोरणीयानुरुशक्तिरेकः स ईश्वरः पातु भयादशेषात् यो भूस्वरूपेण बिभर्ति विश्वम् पायात् स भूमेर्गिरिशोऽष्टमूर्तिः योपाम् स्वरूपेण नृणाम् करोति सञ्जीवनम् सोऽवतु माम् जलेभ्यः कल्पावसाने भुवनानि दग्ध्वा सर्वाणि यो नृत्यति भूरिलीलः सकालरुद्रोऽवतु माम् दवाग्नेः वात्यादिभीतेरखिलाच्छतापात् प्रदीप्तविद्युत्कनकावभासो विद्यावराभीतिकुठारपाणिः चतुर्मुखस्तत्पुरुषस्त्रिनेत्रः प्राच्याम् स्थितो रक्षतु मामजस्रम् कुठारखेटाङ्कुशपाशशूल कपालमालाग्निकणान् ददानः चतुर्मुखो नीलरुचिस्त्रिनेत्रः पायादघोरो दिशि दक्षिणस्याम् कुन्देन्दुशङ्खस्फटिकावभासो वेदाक्षमालावरदाभयाङ्कः त्र्यक्षश्चतुर्वक्त्र गुरुप्रभावः सद्योऽधिजातोऽवतु माम् प्रतीच्याम् वराक्षमालाभयटङ्कहस्तः सरोजकिञ्जल्कसमानवर्णः त्रिलोचनश्चारु चतुर्मुखो माम् पायादुदीच्याम् दिशि वामदेवः
वेदाभयेष्टाङ्गुशटङ्कपाश कपालडक्काक्षरशूलपाणिः सितद्युतिः पञ्चमुखोऽवतान्माम् ईशान ऊर्ध्वम् परमः प्रकाशः मूर्धानमव्यान्मम चन्द्रमौळिः फालम् ममाव्यादथ फालनेत्रः नेत्रे ममाव्याद्भगनेत्रहारी नासाम् सदा रक्षतु विश्वनाथः पायाच्छ्रुति मे श्रुतिगीतकीर्तिः कपोलमव्यात् सततम् कपाली वक्त्रम् सदा रक्षतु पञ्चवक्त्रः जिह्वाम् सदा रक्षतु वेदजिह्वः कण्ठम् गिरीशोऽवतु नीलकण्ठः पाणिद्वयम् पातु पिनाकपाणिः दोर्मूलमव्यान्मम धर्मबाहुः वक्षस्थलम् दक्षमखान्तकोऽव्यात् ममोदरम् पातु गिरीन्द्रधन्वा मध्यम् ममाव्यान्मदनान्तकारी हेरम्बतातो मम पातु नाभिम् पायात्कटिम् धूर्जटिरीश्वरो मे स्मरारिरव्यान्मम गुह्यदेशम् पृष्ठम् सदा रक्षतु पार्वतीशः ऊरुद्वयम् पातु कुबेरमित्रः जानुद्वयम् मे जगदीश्वरोऽव्यात् जङ्घायुगम् पुङ्गवकेतुरव्यात् पादौ ममाव्यात् सुरवन्द्यपादः महेश्वरः पातु दिनादियामे माम् मध्ययामेवतु वामदेवः त्रिलोचनः पातु तृतीययामे वृषध्वजः पातु दिनान्त्ययामे पायान्निषादौ शशिशेखरो माम् गङ्गाधरो रक्षतु माम् निशीथे गौरीपतिः पातु निशावसाने मृत्युञ्जयो रक्षतु सर्वकालम् अन्तःस्थितम् रक्षतु शङ्करो माम् स्थाणुः सदा पातु बहिः स्थितम् माम् तदन्तरे पातु पतिः पशूनाम् सदाशिवो रक्षतु माम् समन्तात् तिष्ठन्तमव्याद्भुवनैकनाथः पायाद्व्रजन्तम् प्रमथाधिनाथः वेदान्तवेद्योऽवतु माम् निषण्णम् मामव्ययः पातु शिवः शयानम् मार्गेषु माम् रक्षतु नीलकण्ठः शैलादिदुर्गेषु पुरत्रयारिः अरण्यवासादिमहाप्रवासे पायान्मृगव्याध उदारशक्तिः कल्पान्तकालोऽग्रपटुप्रकोपः स्फुटाट्टहासोच्छलिताण्डकोशः घोरादिसेनार्णवदुर्निवार महाभयाद्रक्षतु वीरभद्रः पत्यश्वमातङ्गरथावरूथिनी सहस्रलक्षायुतकोटिभीषणम् अक्षौहिणीनाम् शतमाततायिनाम् छिन्द्यान्मृडो घोरकुटारधारया निहन्तु दस्योन्प्रलयानलार्चिः ज्वलत्रिशूलम् त्रिपुरान्तकस्य शार्दूलसिंहर्षवृकादिहिंस्रान् सन्द्रासयद्विषधनुः पिनाकः दुःस्वप्नदुःशकुनदुर्गतिदौर्मनस्य दुर्भिक्षदुर्व्यसन दुःसह दुर्यशांसि उत्तापतापविषभीतिमसद्ग्रहार्तिम् व्याधींश्च नाशयतु मे जगतामधीशः ॐ नमो भगवते सदाशिवाय सकलतत्त्वात्मकाय सर्वमन्त्रस्वरूपाय सर्वयन्त्राधिष्ठिताय सर्वतन्त्रस्वरूपाय सर्वतत्त्वविदूराय ब्रह्मरुद्रावतारिणे नीलकण्ठाय
पार्वती मनोहर प्रियाय सोमसूर्याग्निलोचनाय भस्मोद्धूलित विग्रहाय महामणिमुकुटधारणाय माणिक्यभूषणाय सृष्टिस्थितिप्रलयकालरौद्रावताराय दक्षाध्वरध्वंसकाय महाकालभेदनाय मूलाधारैकनिलयाय तत्त्वातीताय गंगाधराय सर्वदेवाधिदेवाय षडाश्रयाय वेदान्तसाराय त्रिवर्गसाधनाय अनन्तकोटिब्रह्माण्डनायकाय अनन्त वासुकी तक्षक कार्कोटक शंख कुलिक पद्म महापद्मेति अष्टमहानागकुलभूषणाय प्रणवस्वरूपाय चिदाकाशाय आकाश दिक्स्वरूपाय ग्रहनक्षत्रमालिने सकलाय कलङ्करहिताय सकललोकैककर्त्रे सकललोकैकभर्त्रे सकललोकैकसंहर्त्रे सकललोकैकगुरवे सकललोकैकसाक्षिणे सकलनिगमगुह्याय सकलवेदान्तपारगाय सकललोकैकवरप्रदाय सकललोकैकशङ्कराय सकलदुरितार्तिभञ्जनाय सकलजगदभयङ्कराय शशाङ्कशेखराय शाश्वतनिजावासाय निराकाराय निराभासाय निरामयाय निर्मलाय निर्लोभाय निर्मदाय निश्चिन्ताय निरहङ्काराय निरङ्कुशाय निष्कळङ्गाय निर्गुणाय निष्कामाय निरुपप्लवाय निरवध्याय निरन्तराय निष्कारणाय निरातङ्काय निष्प्रपञ्चाय निस्सङ्गाय निर्द्वन्द्वाय निराधाराय निरागाय निष्क्रोधाय निर्लाय निर्लोपाय निष्पापाय निर्भयाय निर्विकल्पाय निर्भेदाय निष्क्रियाय निस्तुलाय निस्संशयाय निरञ्जनाय निरूपमविभवाय नित्यशुद्धबुद्धमुक्तपरिपूर्णसच्चिदानन्दाद्वयाय परमशान्तस्वरूपाय परमशान्तप्रकाशाय तेजोरूपाय तेजोमयाय तेजोधिपतये जय जय रुद्रमहारुद्र महारौद्र भद्रावतार महाभैरव कालभैरव कल्पान्तभैरव कपालमालाधर खड्वाङ्गचर्म खड्गधर पाशाङ्कुश डमरु त्रिशूल चाप बाण गदा शक्ति भिण्डी भाल तोमर मुसल भुशुण्डी मुद्गर पाश परिघशतग्नि चक्राध्यायुधभीषणाकार सहस्रमुख दंष्ट्राकराळवदन विकटाट्टहास विस्फाटित ब्रह्माण्डमण्डल नागेन्द्रकुण्डल नागेन्द्रहार नागेन्द्रवलय नागेन्द्रचर्मधर नागेन्द्रनिकेतन मृत्युञ्जय त्र्यम्बक त्रिपुरान्तक
विश्वरूप विरूपाक्ष विश्वेश्वर वृषभवाहन विषविभूषण विश्वतोमुख सर्वतोमुख मां रक्ष रक्ष ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल महामृत्युभयं शमय शमय अपमृत्युभयं नाशय नाशय रोगभयम् उत्सादयोत्सादय विषसर्पभयं शमय शमय चोरान् मारय मारय मम शत्रून् उच्चाटयोच्चाटय त्रिशूलेन विदारय विदारय कुठारेण भिन्दि भिन्दि खड्गेन छिन्धि छिन्धि खड्वाङ्गेन विबोधय विबोधय मम पापं शोधय शोधय मुसलेन निष्पेषय निष्पेषय बाणैः सन्ताडय सन्ताडय यक्षरक्षांसि भीषय भीषय अशेषभूतान् विद्रावय विद्रावय कूष्माण्डभूतवेतालमारीगणब्रह्मराक्षसगणान् सन्त्रासय सन्त्रासय मम अभयं कुरु कुरु नरकभयान् मामुद्धर उद्धर वित्रस्तं माम् आश्वासय आश्वासय अमृतकटाक्षवीक्षणेन माम् आलोकय आलोकय सञ्जीवय सञ्जीवय क्षुतष्णार्थं माम् आप्यायय आप्यायय दुःखातुरं माम् आनन्दय आनन्दय शिवकवचेन माम् आच्छादय आच्छादय हर हर मृत्युञ्जय त्र्यम्बक सदाशिव परमशिव नमस्ते नमस्ते नमः। ॐ सदाशिवाय अङ्गुष्ठाभ्यां नमः। नं गङ्गाधराय तर्जनीभ्यां नमः। मं मृत्युञ्जयाय मध्यमाभ्यां नमः। शिंशूलपाणये अनामिकाभ्यां नमः। वां पिनाकपाणये कनिष्ठिकाभ्यां नमः। यं उमापतये करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः। ॐ सदाशिवाय हृदयाय नमः। नं गङ्गाधराय शिरसे स्वाहा। मं मृत्युञ्जयाय शिखायै वषटे। शिं शूलपानये कवचाय हुम्। वां पिनाकपानये नेत्रत्रयाय वौषटे। यं उमापतये अस्त्राय फटे। भूर्भुवः सुवरोम् इति दिग्विमोकः। ऋषभ उवाच इत्येतत्परमं शैवं कवचं व्याहृतं मया। सर्वबाधाप्रशमनं रहस्यं सर्वदेहिनाम्। यः सदा धारयेन्मर्त्यः शैवं कवचमुत्तमम्। न तस्य जायते क्वापि भयं शम्भोरनुग्रहात्। क्षीणायुः प्राप्तमृत्युर्वा महारोगहतोऽपि वा सद्यः सुखमवाप्नोति दीर्घमायुश्च विन्दति। सर्वदारिद्र्यशमनं सौमाङ्गल्यविवर्धनम्। यो धत्ते कवचं शैवं सदेवैरपि पूज्यते। महापातकसङ्घातैर्मुच्यते चोपपातकैः। देहान्ते मुक्तिमाप्नोति शिववर्मानुभावतः। त्वमपि श्रद्धया वत्स्य शैवं कवचमुत्तमम्। धारयस्व मया दत्तं सद्यः श्रेयो ह्यवाप्स्यसि। श्रीसूत उवाच इत्युक्त्वा ऋषभो योगी तस्मै पार्थिवसूनवे ददौ शङ्खं महारावं खड्गं वारिनिषूदनम्। पुनश्च भस्म सम्मन्त्र्य तदङ्गं परितो स्पृशत्।
गजानां षट्सहस्रस्य द्विगुणस्य बलं ददौ भस्मप्रभावात् सम्प्राप्तबलैश्वर्यधृतिस्मृतिः स राजपुत्रः शुशुभे शरदर्क इव श्रिया तमाह प्राञ्जलिम् भूयः स योगी नृपनन्दनम् एष खड्गो मया दत्तस्तपो मन्त्रानुभावतः सितधारमिमम् खड्गम् यस्मै दर्शयसि स्फुटम् स सद्यो म्रियते शत्रुः साक्षान् मृत्युरपि स्वयम् अस्य शङ्खस्य निर्घादम् ये शृण्वन्ति तवाहिताः ते मूर्छिताः पतिष्यन्ति न्यस्तशस्त्राविचेतनाः खड्गशङ्खाविमौ दिव्यौ परसैन्यविनाशनौ आत्मसैन्यस्वपक्षाणाम् शौर्यतेजो विवर्धनौ एतयोश्च प्रभावेन शैवेन कवचेन च द्विषत्सहस्रनागानाम् बलेन महतापि च भस्मधारणसामर्थ्यात् शत्रुसैन्यम् विजेष्यसे प्राप्य सिंहासनम् पित्र्यम् गोप्तासि पृथिवीमिमाम् इति भद्रायुषम् सम्यगनुशास्य समातृकम् ताभ्याम् सम्पूजितः सोऽथ योगी स्वैरगतिर्ययौ Ом, поклонение Господу синей шеей, возлюбленному Умы, трехокому и тысячерукому. Риша Ришабха сказал царевичу: «Для твоего блага открою я тайну, уничтожающую все грехи и страдания. Почтив вездесущего Господа, провозглашаю я сокровенную истину Шива Кавачи на благо всех живых существ. Усевшись в священном месте, следует созерцать бессмертного Шиву, обуздав все чувства и контролируя праны. Следует медитировать на тончайшего и бесконечного, поместив его вездесущего и недоступного чувствам в свое сердце. Освободив себя от оков деяний с помощью постоянной медитации и полного погружения в высшее блаженство, с сердцем все время сосредоточенным на шестислоговой мантре Ом Намах Шивая, так защитить себя бронёю Шивы. Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая. Да поднимет нас Верховный Господь из темного бездонного колодца сансары, и да разрушит его прославленное имя наши грехи во всей их совокупности. От всех страхов во всех местах да освободит он нас, всеблагой принимающий любые формы, тот, кто меньшиной мельчайших и обладающий могущественной властью, Шива, обладатель восьми ликов, поддерживающий землю и всю вселенную, да защитит нас от всех болезней, происходящих от земли, и становящийся водой податель жизни, да устранит все опасности, угрожающие нам от воды, танцующий неистовый танец Тандава, от всего, чем грозит буйство пожара и ветра, да спасет нас Каларудра, испепеляющий все миры в конце Кальпы, четырехглавый и трехокий, сверкающий подобно золоту и молнии, да хранит нас с востока, держащий топор, веду, трезубец и четки в своих руках, темным и блестящим цветом, подобный дождевым тучам, да хранит нас с юга. Поклоняемся ему незапятнанно чистому, как жасмин, луна, раковина и хрусталь, держащему в своих руках веду и четки, как символы удовлетворения желаний и бесстрашия ради обретения безопасности на западе, и сияющему, как сердцевина цветка лотоса, ради обретения безопасности на севере. Молим Господа, увенчанного луной, оберегать нашу голову, Халанетру сохранять наш лоб и того, кто уничтожает вожделение, о защите наших глаз. Поклоняемся Вишванатхе, прославленному в ведах и держащему череп в своих руках, да сбережет он наш нос, уши и череп в целостности и сохранности.
Носящий луну на голове, да защитит нашу голову, имеющий глаз во лбу, защитит наш лоб, солнцеглазый уничтожитель, да защитит наши глаза, и пусть защитит наш нос Господь вселенной. Эти лики Господь, чей язык сами веды, да защитит наше лицо и язык. Синегорлый Господь, что сжимает лук пинока в своих руках, да защитит наше горло и кисти наших рук. Разрушитель жертвоприношений Дакши, чьи руки суть воплощения самой Дхармы, да убережет нашу грудь и руки от всех бед и опасностей. Да пребудут наши бока, поясница, живот и пупок на попечении Дхурджати, уничтожителя Бога любви, которому гора служит луком. Предаем наши бедра, колени и ступни наших ног на милость того, кто всемилостив. В первую стражу дня да будет защитником нашим Махеша, во вторую Вамадева, Трилачана в третью и Вришакету в четвертую. Да защитит нас Шашишекхара от всех бед в вечернее время, Гандхадхара в ночное, Гаурипати на рассвете и Мритюнджая во все времена. Да будет Шанкара нашим защитником под кровом, Стхану вне крова, Пашупати в промежутке между тем и этим и Садашива во всех местах. Да будет тот, о ком свидетельствуют веды нашим спасителям, когда мы сидим, повелитель праматхов, когда мы идем, и верховный правитель вселенной, когда мы отдыхаем. Да рассеет Нилаканатха, грозный недруг трех оплотов зла Трипуры, наши страхи и опасности в пути, а также среди непреодолимых горных вершин и ущелий. Господь всевластный, всемогущий, да спасет Он нас от ужасных когтей диких животных, когда держим свой путь в лесных чащобах. От всего сердца возносим молитвы Господу Вирабхадре, яростному, как яма в конце кальпы, от чего ужасного хохота дрожат миры. Да рассеет Он наш страх, когда пересекаем грозный океан могучих врагов. Поклоняемся Господу, да уничтожит Он ужасных военачальников вражеских армий, что собрали для боя 4 рода войск, пехоту, всадников, колесницы и слонов, острым и безжалостным клинком своего меча. Сверкающее пламя, испускаемое трезубцем Господа, да испепелит разбойников и да вселит его лук пинока страх в диких зверей, тигров, львов и медведей. Да защитит Он нас от всех бед, причиной которым служат зловещие сны и дурные знамения, от страданий душевных и телесных и от разнообразных несчастий. Склоняемся перед тем Господом Садашивой, который высшая истина, который воплощен в самой форме святых гимнов и священных обрядов, и который за пределами любого знания и любой истины, воплощение Брахмы и Рудры, чьи глаза солнце, луна и огонь, чье тело умощено священным белым пеплом, кто носит корону и нерукотворные украшения, усеянные алмазами и другими драгоценными камнями, кто творит, поддерживает и разрушает всю вселенную, кто уничтожил жертвоприношения Дакши, о кого разбиваются приливы времени, кто один лишь обитает в Муладхаре, кто превосходит все разновидности знания, на чьей голове неизменно обитает священная Ганга, кто неотъемлемо присутствует во всех существах, обладает 6 качествами, кто истина и сущность философии, через которого достигаются 3 варги – Дхарма, Артха и Кама, кто повелитель миров, чья шея обвита 8 царями змей, и кто сама Пранава. Восхищаемся им, воплощением сознания, чье проявление эфир и 4 стороны света, носящим ожерелье звезд и планет, незапятнанно чистым предшественником всех миров, высшим очевидцем всего происходящего во вселенной и сокровеннейшей тайной всех век, кто превосходит любую мудрость, дарует исполнение желания всем своим преданным и щедро изливает свою милость на бедных и невежественных. Молимся всемилостивому Господу, вечно чистому и всеблагому, свободному от похоти, жадности и печали, лишенному всех недостатков и качеств, свободному от желаний, болезней, эгоизма и привязанности, вездесущему, бесконечному, вечному, неподвластному оковам причин и следствий, в которого все боли и наслаждения, гордость, власть и тщеславие, страхи и опасности, грехи и страдания погружаются и исчезают навеки. Почитаем Его, воплощение чистого сознания, в ком уничтожены все сомнения и прекращаются все действия,
неподвластного изменению времени и разрушению, вмещающего в себя всю полноту бытия, чистого, безмолвного и вечного, Саччитананду, абсолютное бытие, абсолютное знание, абсолютное блаженство, олицетворенную недосягаемость того, кто весь сияние и само воплощение сияния, благодетеля, лучезарное видение бесконечно прекрасной красоты. О наш Господь, Ты да восторжествуешь, Ты воплощение Рудры, Раудры и Бхадры, Ты Темахай-Бхайрава и Кала-Бхайрава, украшения Твои ожерелья из черепов, и в руках своих Ты держишь божественное оружие. Атвангу, меч, шкуру, петлю, крюк, барабан, трезубец, лук, стрелу, жезл и другое подобное оружие. О тысячеликий Господь, ужасны для взора Твои устрашающие зубы, и смех Твой, подобный грому, содрогает все миры. Серьги Твои, ожерелья и браслеты Твои змеи, на теле своем носишь Ты слоновью шкуру. Ты победитель смерти, разрушитель Троеградия, о трехокий Господь, Ты всесуществующий, неотъемлемая сущность всего, суть покоя, Ты высочайшее блаженство и безмолвие, о Шамху, воистину, Ты Брахман, Вед и Веданты, Ты вездесущий, древний и вечный. Спаси нас, о наш Господь, рассей наши страхи перед безвременной кончиной и опасностями. Уничтожь врагов наших своим трезубцем и отсеки их лезвием Твоего меча. Повергни в страх орды виталов, ушманг и подобных им злых демонов и духов своим луком и стрелами. Спаси нас от падения в яму ужасного ада, сделай нас свободными и бесстрашными. Укрой нас Твоими доспехами и всегда защищай нас. Бедны мы, слабы, унижены и беспомощны. Все, что имеем, слагаем к стопам Твоим и предаем себя в руки Твои. Ты единственная опора наша и Спаситель наш. О наш Господь, о Садашива, о Мритюнджая, о Траямбака, вновь и вновь, да будешь Ты восславлен. Ришабха продолжил. Таким образом, раскрыл я тебе высочайшую тайну Шива Кавачи, наделяющий всеми дарами, удовлетворяющий все желания, который освобождает от любой боли и страдания. Во веки веков тот, кто облачен в эту броню Шиву, его божественной милостью будет свободен от всех страхов, опасностей и падений. Освобожденный от болезни и преждевременной кончины, наслаждается он долгой жизнью и вечным блаженством. Эта броня Шивы искореняет зло и возносит облаченного в нее к головокружительным высотам покоя и процветания. Благодаря ее могущественной силе он, освободившись от всех грехов и препятствий, достигает в конце блаженного места спасения. Поэтому, сын мой, носи то, что дарую я тебе со всей верой, и тем будешь ты весьма счастлив. Сута сказал. Изрекши это, мудрец Ришабха дал царевичу большую раковину и могучий меч, дабы был он способен мгновенно побеждать всех врагов. Затем он посыпал его тело священным пеплом и коснулся его волшебным прикосновением, от которого царевич почувствовал в себе силу 12 тысяч слонов. Обретя подобную силу, могущество и отвагу, царевич засиял, как осеннее солнце. Меч, данный мною тебе, очищен с помощью священных ман. Один лишь взгляд на него заставляет врага падать бездыханным. Сама смерть будет устрашена и побежит от тебя без оглядки. Заслышав подобный грому звук этой раковины, враги падут на земь, без сознания, бросив свое оружие. Два эти оружия уничтожат армии неприятеля, вдохновляя твое собственное войско. Облаченный в броню Шивы, уничтожишь ты врагов этими двумя видами божественного оружия. Ты завоюешь царство твоих предков и станешь верховным правителем этой земли. Так, утешив его и всячески благословив, мудрец Ришабха, принявший причитающиеся ему почести и знаки внимания, удалился. Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Муртая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти.
ॐ महादेवाय विद्महे रुद्रमूर्तये धीमहि तन्नो शिवः प्रचोदयात्। ॐ महादेवाय विद्महे रुद्रमूर्तये धीमहि तन्नो शिवः प्रचोदयात्। शिवकवचम्। अस्य श्री शिवकवचस्तोत्रमहामन्त्रस्य ऋषभयोगीश्वर ऋषिः अनुष्टुप्छन्दः श्रीसाम्ब सदाशिवो देवता। ॐ बीजम् नमः शक्तिः शिवायेति कीलकम् मम साम्ब सदाशिव प्रीत्यर्थे जपे विनियोगः। ॐ सदाशिवाय अङ्गुष्ठाभ्याम् नमः। नं गङ्गाधराय तर्जनीभ्याम् नमः। मं मृत्युञ्जयाय मध्यमाभ्याम् नमः। शिं शूलपाणये अनामिकाभ्याम् नमः। वां पिनाकपाणये कनिष्ठिकाभ्याम् नमः। यं उमापतये करतलकरपृष्ठाभ्याम् नमः। ॐ सदाशिवाय हृदयाय नमः। नं गङ्गाधराय शिरसे स्वाहा। मं मृत्युञ्जयाय शिखायै वषटे। शिं शूलपाणये कवचाय हुम्। वां पिनाकपाणये नेत्रत्रयाय वौषटे। यं उमापतये अस्त्राय फटे। भूर्भुवः सुवरोम् इति दिग्बन्धः। ध्यानम् वज्रदंष्ट्रम् त्रिनयनम् कालकण्ठमरिन्दमम् सहस्रकरमत्युग्रम् वन्दे शम्भुमुमापतिम्। रुद्राक्षकङ्कणलसत्करदण्डयुग्मः फालान्तरालधृतभस्मसितत्रिपुण्ड्रः। पञ्चाक्षरम् परिपठन् वरमन्त्रराजम् ध्यायन् सदा पशुपतिम् शरणम् व्रजेथाः। अतः परम् सर्वपुराणगुह्यम् निःशेषपापौघहरम् पवित्रम् जयप्रदम् सर्वविपत्प्रमोचनम् वक्ष्यामि शैवम् कवचम् हितायते। लम् पृथिव्यात्मने गन्धम् समर्पयामि। हम् आकाशात्मने पुष्पैः पूजयामि। यम् वायुवात्मने धूपमाघ्रापयामि। रम् अग्न्यात्मने दीपम् दर्शयामि। वम् अमृतात्मने अमृतम् महानैवेद्यम् निवेदयामि। सम् सर्वात्मने सर्वोपचारपूजाम् समर्पयामि। ऋषभ उवाच नमस्कृत्य महादेवम् विश्वव्यापिनमीश्वरम् वक्षे शिवमयम् वर्म सर्वरक्षाकरम् नृणाम्। शुचौ देशे समासीनो यथावत्कल्पितासनः। जितेन्द्रियो जितप्राणश्चिन्तयेत् शिवमव्ययम्। हृत्पुण्डरीकान्तरसन्निविष्टम् स्वतेजसा व्याप्तनभोऽवकाशम्। अतीन्द्रियम् सूक्ष्ममनन्तमाद्यम् ध्यायेत्परानन्दमयम् महेशम्। ध्यानावधूताखिलकर्मबन्धः चिरम् चिदानन्दनिमग्नचेताः। षडक्षरन्याससमाहितात्मा शैवेन कुर्यात् कवचेन रक्षाम्। माम् पातु देवोऽखिलदेवतात्मा संसारकूपे पतितम् गभीरे। तन्नाम दिव्यम् वरमन्त्रमूलम् धुनोतु मे सर्वमघम् हृदि स्थम्। सर्वत्र माम् रक्षतु विश्वमूर्तिः ज्योतिर्मयानन्दघनश्चिदात्मा। अनोरणीयानुरुशक्तिरेकः
स ईश्वरः पातु भयादशेषात् यो भूस्वरूपेण बिभर्ति विश्वम् पायात् स भूमेर्गिरिशोऽष्टमूर्तिः योपां स्वरूपेण नृणाम् करोति सञ्जीवनम् सोऽवतु माम् जलेभ्यः कल्पावसाने भुवनानि दग्ध्वा सर्वाणि यो नृत्यति भूरिरीलः सकालरुद्रोऽवतु माम् दवाग्नेः वात्यादिभीतेरखिलाच्छतापात् प्रदीप्तविद्युत्कनकावभासो विद्यावराभीतिकुठारपाणिः चतुर्मुखस्तत्पुरुषस्त्रिनेत्रः प्राच्याम् स्थितो रक्षतु मामजस्रम् कुठारखेटाङ्कुशपाशशूल कपालमालाग्निकणान् ददानः चतुर्मुखो नीलरुचिस्त्रिनेत्रः पायादघोरो दिशि दक्षिणस्याम् कुन्देन्दुशङ्खस्फटिकावभासो वेदाक्षमालावरदाभयाङ्कः त्र्यक्षश्चतुर्वक्त्रगुरुप्रभावः सद्योऽधिजातोऽवतु माम् प्रतीच्याम् वराक्षमालाभयटङ्कहस्तः सरोजकिञ्जल्कसमानवर्णः त्रिलोचनश्चारुचतुर्मुखो माम् पायादुदीच्याम् दिशि वामदेवः वेदाभयेष्टाङ्गुशटङ्कपाश कपालडक्काक्षरशूलपाणिः सितद्युतिः पञ्चमुखोऽवतान्माम् ईशान ऊर्ध्वम् परमः प्रकाशः मूर्धानमव्यान्मम चन्द्रमौळिः फालम् ममाव्यादथ फालनेत्रः नेत्रे ममाव्याद्भगनेत्रहारी नासाम् सदा रक्षतु विश्वनाथः पायाच्छ्रुति मे श्रुतिगीतकीर्तिः कपोलमव्यात् सततम् कपाली वक्त्रम् सदा रक्षतु पञ्चवक्त्रः जिह्वाम् सदा रक्षतु वेदजिह्वः कण्ठम् गिरीशोऽवतु नीलकण्ठः पाणिद्वयम् पातु पिनाकपाणिः दोर्मूलमव्यान्मम धर्मबाहुः वक्षस्थलम् दक्षमखान्तकोऽव्यात् ममोदरम् पातु गिरीन्द्रधन्वा मध्यम् ममाव्यान्मदनान्तकारी हेरम्बतातो मम पातु नाभिम् पायात्कटिम् धूर्जटिरीश्वरो मे स्मरारिरव्यान्मम गुह्यदेशम् पृष्ठम् सदा रक्षतु पार्वतीशः ऊरुद्वयम् पातु कुबेरमित्रः जानुद्वयम् मे जगदीश्वरोऽव्यात् जङ्घायुगम् पुङ्गवकेतुरव्यात् पादौ ममाव्यात् सुरवन्द्यपादः महेश्वरः पातु दिनादियामे माम् मध्ययामेवतु वामदेवः त्रिलोचनः पातु तृतीययामे वृषध्वजः पातु दिनान्त्ययामे पायान्निषादौ शशिशेखरो माम् गङ्गाधरो रक्षतु माम् निशीथे गौरीपतिः पातु निशावसाने मृत्युञ्जयो रक्षतु सर्वकालम् अन्तःस्थितम् रक्षतु शङ्करो माम् स्थाणुः सदा पातु बहिः स्थितम् माम् तदन्तरे पातु पतिः पशूनाम् सदाशिवो रक्षतु माम् समन्तात् तिष्ठन्तमव्याद्भुवनैकनाथः पायाद्व्रजन्तम् प्रमथाधिनाथः वेदान्तवेद्योऽवतु माम् निषण्णम् मामव्ययः पातु शिवः शयानम् मार्गेषु माम् रक्षतु नीलकण्ठः
शैलादिदुर्गेषु पुरत्रयारिः अरण्यवासादिमहाप्रवासे पायान्मृगव्याध उदारशक्तिः कल्पान्तकालोऽग्रपटुप्रकोपः स्फुटाट्टहासोच्छलिताण्डकोशः घोरारिसेनार्णवदुर्निवार महाभयाद्रक्षतु वीरभद्रः पत्यश्वमातङ्गरथावरूथिनी सहस्रलक्षयुतकोटिभीषणम् अक्षौहिणीनाम् शतमाततायिनाम् छिन्द्यान्मृडो घोरकुटारधारया निहन्तुदस्योन्प्रलयानलार्चिः ज्वलत्रिशूलम् त्रिपुरान्तकस्य शार्दूलसिंहर्षवृकादिहिंस्रान् सन्द्रासयद्विषधनुः पिनाकः दुःस्वप्नदुःशकुनदुर्गतिदौर्मनस्य दुर्भिक्षदुर्व्यसनदुःसह दुर्यशांसि उत्तापतापविषभीतिमसद्ग्रहार्तिम् व्याधींश्च नाशयतु मे जगतामधीशः ॐ नमो भगवते सदाशिवाय सकलतत्त्वात्मकाय सर्वमन्त्रस्वरूपाय सर्वयन्त्राधिष्ठिताय सर्वतन्त्रस्वरूपाय सर्वतत्त्वविदूराय ब्रह्मरुद्रावतारिणे नीलकण्ठाय पार्वतीमनोहरप्रियाय सोमसूर्याग्निलोचनाय भस्मोद्धूलितविग्रहाय महामणिमुकुटधारणाय माणिक्यभूषणाय सृष्टिस्थितिप्रलयकालरौद्रावताराय दक्षाध्वरध्वंसकाय महाकालभेदनाय मूलाधारैकनिलयाय तत्त्वातीताय गङ्गाधराय सर्वदेवाधिदेवाय षडाश्रयाय वेदान्तसाराय त्रिवर्गसाधनाय अनन्तकोटिब्रह्माण्डनायकाय अनन्त वासुकी तक्षक कार्कोटक शङ्ख कुलिक पद्म महापद्मेति अष्टमहानागकुलभूषणाय प्रणवस्वरूपाय चिदाकाशाय आकाश दिक्स्वरूपाय ग्रहनक्षत्रमालिने सकलाय कलङ्करहिताय सकललोकैककर्त्रे सकललोकैकभर्त्रे सकललोकैकसंहर्त्रे सकललोकैकगुरवे सकललोकैकसाक्षिणे सकलनिगमगुह्याय सकलवेदान्तपारगाय सकललोकैकवरप्रदाय सकललोकैकशङ्कराय सकलदुरितार्तिभञ्जनाय सकलजगदभयङ्कराय शशाङ्कशेखराय शाश्वतनिजावासाय निराकाराय निराभासाय निरामयाय निर्मलाय निर्लोभाय निर्मदाय निश्चिन्ताय निरहङ्काराय निरङ्कुशाय निष्कळङ्गाय निर्गुणाय निष्कामाय निरुपप्लवाय निरवध्याय निरन्तराय निष्कारणाय निरातङ्काय निष्प्रपञ्चाय निस्सङ्गाय निर्द्वन्द्वाय निराधाराय निरागाय निष्क्रोधाय निर्लाय निर्लोपाय निष्पापाय निर्भयाय निर्विकल्पाय
निर्भेदाय निष्क्रियाय निस्तुलाय निस्संशयाय निरञ्जनाय निरुपमविभवाय नित्यशुद्धबुद्धमुक्तपरिपूर्णसच्चिदानन्दाद्वयाय परमशान्तस्वरूपाय परमशान्तप्रकाशाय तेजोरूपाय तेजोमयाय तेजोधिपतये जय जय रुद्रमहारुद्र महारौद्र भद्रावतार महाभैरव कालभैरव कल्पान्तभैरव कपालमालाधर खड्वाङ्गचर्म खड्गधर पाशाङ्कुश डमरु त्रिशूल चाप बाण गदा शक्ति भिण्डी भाल तोमर मुसल भुशुण्डी मुद्गर पाश परिघशतग्नि चक्राध्यायुधभीषणाकार सहस्रमुख दंष्ट्राकराळवदन विकटाट्टहास विस्फाटितब्रह्माण्डमण्डल नागेन्द्रकुण्डल नागेन्द्रहार नागेन्द्रवलय नागेन्द्रचर्मधर नागेन्द्रनिकेतन मृत्युञ्जय त्र्यम्बक त्रिपुरान्तक विश्वरूप विरूपाक्ष विश्वेश्वर वृषभवाहन विषविभूषण विश्वतोमुख सर्वतोमुख मां रक्ष रक्ष ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल महामृत्युभयं शमय शमय अपमृत्युभयं नाशय नाशय रोगभयम् उत्सादयोत्सादय विषसर्पभयं शमय शमय चोरान् मारय मारय मम शत्रून् उच्चाटयोच्चाटय त्रिशूलेन विदारय विदारय कुठारेण भिन्धि भिन्धि खड्गेन छिन्धि छिन्धि खड्वाङ्गेन विबोधय विबोधय मम पापं शोधय शोधय मुसलेन निष्पेषय निष्पेषय बाणैः सन्ताडय सन्ताडय यक्षरक्षांसि भीषय भीषय अशेषभूतान् विद्रावय विद्रावय कूष्माण्डभूतवेताळमारीगणब्रह्मराक्षसगणान् सन्त्रासय सन्त्रासय मम अभयं कुरु कुरु नरकभयान् मामुद्धर उद्धर वित्रस्तं माम् आश्वासय आश्वासय अमृतकटाक्षवीक्षणेन माम् आलोकय आलोकय सञ्जीवय सञ्जीवय क्षुतष्णार्थं माम् आप्यायय आप्यायय दुःखातुरं माम् आनन्दय आनन्दय शिवकवचेन माम् आच्छादय आच्छादय हर हर मृत्युञ्जय त्र्यम्बक सदाशिव परमशिव नमस्ते नमस्ते नमः ॐ सदाशिवाय अङ्गुष्ठाभ्यां नमः नं गङ्गाधराय तर्जनीभ्यां नमः मं मृत्युञ्जयाय मध्यमाभ्यां नमः शिंशूलपाणये अनामिकाभ्यां नमः वां पिनाकपाणये कनिष्ठिकाभ्यां नमः यं उमापतये करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः ॐ सदाशिवाय हृदयाय नमः नं गङ्गाधराय शिरसे स्वाहा मं मृत्युञ्जयाय शिखायै वषटे
शिं शूलपानये कवचाय हुं वां पिनाकपानये नेत्रत्रयाय वौषटे यम् उमापतये अस्त्राय फट् भूर्भुवः सुवरोम् इति दिग्विमोकः ऋषभ उवाच इत्येतत्परमं शैवं कवचं व्याहृतं मया सर्वबाधाप्रशमनं रहस्यं सर्वदेहिनाम् यः सदा धारयेन्मर्त्यः शैवं कवचमुत्तमम् न तस्य जायते क्वापि भयं शम्भोरनुग्रहात् क्षीणायुः प्राप्तमृत्युर्वा महारोगहतोऽपि वा सद्यः सुखमवाप्नोति दीर्घमायुश्च विन्दति सर्वदारिद्र्यशमनम् सौमाङ्गल्यविवर्धनम् यो धत्ते कवचम् शैवम् सदेवैरपि पूज्यते महापातकसङ्घातैर्मुच्यते चोपपातकैः देहान्ते मुक्तिमाप्नोति शिववर्मानुभावतः त्वमपि श्रद्धया वत्स्य शैवम् कवचमुत्तमम् धारयस्व मया दत्तम् सद्यः श्रेयो ह्यवाप्स्यसि श्रीसूत उवाच इत्युक्त्वा ऋषभो योगी तस्मै पार्थिवसूनवे ददौ शङ्खम् महारावम् खड्गम् वारिनिषूदनम् पुनश्च भस्म सम्मन्त्र्य तदङ्गम् परितो स्पृशत् गजानाम् 600 द्विगुणस्य बलम् ददौ भस्म प्रभावात् सम्प्राप्त बलैश्वर्यधृतिस्मृतिः स राजपुत्रः शुशुभे शरदर्क इव श्रिया तमाह प्राञ्जलिम् भूयः स योगी नृपनन्दनम् एष खड्गो मया दत्तस्तपो मन्त्रानुभावतः सितधारमिमम् खड्गम् यस्मै दर्शयसि स्फुटम् स सद्यो म्रियते शत्रुः साक्षान् मृत्युरपि स्वयम् अस्य शङ्खस्य निर्घादम् ये शृण्वन्ति तवाहिताः ते मूर्छिताः पतिष्यन्ति न्यस्तशस्त्रा विचेतनाः खड्गशङ्खाविमौ दिव्यौ परसैन्यविनाशनौ आत्मसैन्यस्वपक्षाणाम् शौर्यतेजो विवर्धनौ एतयोश्च प्रभावेन शैवेन कवचेन च 200 नागानाम् बलेन महतापि च भस्मधारण सामर्थ्यात् शत्रुसैन्यम् विजेष्यसे प्राप्य सिंहासनम् पित्र्यम् गोप्तासि पृथिवीमिमाम् इति भद्रायुषम् सम्यगनुशास्य समातृकम् ताभ्याम् सम्पूजितः सोऽथ योगी स्वैरगतिर्ययौ Ом, поклонение Господу синей шеей, возлюбленному Умы, трехокому и тысячерукому. Риша Ришабха сказал царевичу: «Для твоего блага открою я тайну, уничтожающую все грехи и страдания. Почтив вездесущего Господа, провозглашаю я сокровенную истину Шива Кавачи на благо всех живых существ. Усевшись в священном месте, следует созерцать бессмертного Шиву, обуздав все чувства и контролируя праны. Следует медитировать на тончайшего и бесконечного, поместив его вездесущего и недоступного чувствам в свое сердце. Освободив себя от оков деяний с помощью постоянной медитации и полного погружения в высшее блаженство, с сердцем все время сосредоточенным на шестислоговой мантре Ом Намах Шивая, так защитить себя бронёю Шивы. Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая.
Да поднимет нас Верховный Господь из темного бездонного колодца сансары, и да разрушит его прославленное имя наши грехи во всей их совокупности. От всех страхов во всех местах да освободит он нас, всеблагой принимающий любые формы, тот, кто меньше наимельчайших и обладающий могущественной властью, Шива, обладатель 8 ликов, поддерживающий землю и всю вселенную, да защитит нас от всех болезней, происходящих от земли, и становящийся водой податель жизни, да устранит все опасности, угрожающие нам от воды, танцующий неистовый танец Тандава, от всего, чем грозит буйство пожара и ветра, да спасет нас Каларудра, испепеляющий все миры в конце Кальпы, четырехглавый и трехокий, сверкающий подобно золоту и молнии, да хранит нас с востока, держащий топор, веду, трезубец и четки в своих руках, темным и блестящим цветом, подобный дождевым тучам, да хранит нас с юга. Поклоняемся ему незапятнанно чистому, как жасмин, луна, раковина и хрусталь, держащему в своих руках веду и четки, как символы удовлетворения желаний и бесстрашия ради обретения безопасности на западе, и сияющему, как сердцевина цветка лотоса, ради обретения безопасности на севере. Молим Господа, увенчанного луной, оберегать нашу голову, Халанетру сохранять наш лоб и того, кто уничтожает вожделение, о защите наших глаз. Поклоняемся Вишванатхе, прославленному в ведах и держащему череп в своих руках, да сбережет он наш нос, уши и череп в целостности и сохранности. Носящий луну на голове, да защитит нашу голову, имеющий глаз во лбу, защитит наш лоб, солнцеглазый уничтожитель, да защитит наши глаза, и пусть защитит наш нос Господь вселенной. Пятиликий Господь, чей язык сами веды, да защитит наше лицо и язык. Синегорлый Господь, что сжимает лук пинока в своих руках, да защитит наше горло и кисти наших рук. Разрушитель жертвоприношений Дакши, чьи руки суть воплощения самой Дхармы, да убережет нашу грудь и руки от всех бед и опасностей. Да пребудут наши бока, поясница, живот и пупок на попечении Тхурджати, уничтожителя Бога любви, которому гора служит луком. Предаем наши бедра, колени и ступни наших ног на милость того, кто всемилостив. В первую стражу дня да будет защитником нашим Махеша, во вторую Вамадева, Трилачана в третью и Вришакету в четвертую. Да защитит нас Шашишекхара от всех бед в вечернее время, Гандхадхара в ночное, Гаурипати на рассвете и Мритунджая во все времена. Да будет Шанкара нашим защитником под кровом, Стхану вне крова, Пашупати в промежутке между тем и этим, и Садашива во всех местах. Да будет тот, о ком свидетельствуют веды нашим спасителям, когда мы сидим, повелитель праматхов, когда мы идем, и верховный правитель вселенной, когда мы отдыхаем. Да рассеет Нилаканатха, грозный недруг трех оплотов зла Трипуры, наши страхи и опасности в пути, а также среди непреодолимых горных вершин и ущелий. Господь всевластный, всемогущий, да спасет Он нас от ужасных когтей диких животных, когда держим свой путь в лесных чащобах. От всего сердца возносим молитвы Господу Вирабхадре, яростному, как яма в конце Кальпы, от чего ужасного хохота дрожат миры. Да рассеет Он наш страх, когда пересекаем грозный океан могучих врагов. Поклоняемся Господу, да уничтожит Он ужасных военачальников вражеских армий, что собрали для боя 4 рода войск, пехоту, всадников, колесницы и слонов, острым и безжалостным клинком своего меча. Сверкающее пламя, испускаемое трезубцем Господа, да испепелит разбойников и да вселит его лук пинока страх в диких зверей, тигров, львов и медведей. Да защитит Он нас от всех бед, причиной которым служат зловещие сны и дурные знамения, от страданий душевных и телесных и от разнообразных несчастий. Склоняемся перед тем Господом Садашивой, который высшая истина, который воплощен в самой форме святых гимнов и священных обрядов, и который за пределами любого знания и любой истины, воплощение Брахмы и Рудры, чьи глаза солнце, луна и огонь,
чье тело умощено священным белым пеплом, кто носит корону и нерукотворные украшения, усеянные алмазами и другими драгоценными камнями, кто творит, поддерживает и разрушает всю вселенную, кто уничтожил жертвоприношения Дакши, о кого разбиваются приливы времени, кто один лишь обитает в Муладхаре, кто превосходит все разновидности знания, на чьей голове неизменно обитает священная Ганга, кто неотъемлемо присутствует во всех существах, обладает 6 качествами, кто истина и сущность философии, через которого достигаются 3 варги – Дхарма, Артха и Кама, кто повелитель миров, чья шея обвита 8 царями змей, и кто сама Пранава. Восхищаемся им, воплощением сознания, чье проявление эфир и 4 стороны света, носящим ожерелье звезд и планет, не запятнано чистым предшественником всех миров, высшим очевидцем всего происходящего во вселенной и сокровеннейшей тайной всех век, кто превосходит любую мудрость, дарует исполнение желания всем своим преданным и щедро изливает свою милость на бедных и невежественных. Молимся всемилостивому Господу, вечно чистому и всеблагому, свободному от похоти, жадности и печали, лишенному всех недостатков и качеств, свободному от желаний, болезней, эгоизма и привязанности, вездесущему, бесконечному, вечному, неподвластному оковам причин и следствий, в которого все боли и наслаждения, гордость, власть и тщеславие, страхи и опасности, грехи и страдания погружаются и исчезают навеки. Почитаем его, воплощение чистого сознания, в ком уничтожены все сомнения и прекращаются все действия, неподвластного изменению времени и разрушению, вмещающего в себя всю полноту бытия, чистого, безмолвного и вечного, Саччитананду, абсолютное бытие, абсолютное знание, абсолютное блаженство, олицетворенную недосягаемость того, кто весь сияние и само воплощение сияния, благодетеля, лучезарное видение бесконечно прекрасной красоты. О наш Господь, Ты да восторжествуешь, Ты воплощение Рудры, Раудры и Бхадры, Ты Темахайбхайрава и Калабхайрава, украшения Твои ожерелья из черепов, и в руках своих Ты держишь божественное оружие. Атвангу, меч, шкуру, петлю, крюк, барабан, трезубец, лук, стрелу, жезл и другое подобное оружие. О тысячеликий Господь, ужасны для взора Твои устрашающие зубы, и смех Твой, подобный грому, содрогает все миры. Серьги Твои, ожерелья и браслеты Твои змеи, на теле своем носишь Ты слоновью шкуру. Ты победитель смерти, разрушитель Троеградия, о трехокий Господь, Ты всесуществующий, неотъемлемая сущность всего, суть покоя, Ты высочайшее блаженство и безмолвие, о Шамху, воистину, Ты Брахман Вед и Веданты, Ты вездесущий, древний и вечный. Спаси нас, о наш Господь, рассей наши страхи перед безвременной кончиной и опасностями. Уничтожь врагов наших своим трезубцем и отсеки их лезвием Твоего меча. Повергни в страх орды виталов, кушмант и подобных им злых демонов и духов своим луком и стрелами. Спаси нас от падения в яму ужасного ада. Сделай нас свободными и бесстрашными. Укрой нас Твоими доспехами и всегда защищай нас. Бедны мы, слабы, унижены и беспомощны. Все, что имеем, слагаем к стопам Твоим и предаем себя в руки Твои. Ты единственная опора наша и Спаситель наш. О наш Господь, о Садашива, о Мритюнджая, о Траямбака, вновь и вновь, да будешь Ты восславлен. Ришабха продолжил. Таким образом, раскрыл я тебе высочайшую тайну Шива Кавачи, наделяющий всеми дарами, удовлетворяющий все желания, который освобождает от любой боли и страдания. Во веки веков тот, кто облачен в эту броню Шиву, его божественной милостью будет свободен от всех страхов, опасностей и падений. Освобожденный от болезни и преждевременной кончины, наслаждается он долгой жизнью и вечным блаженством. Эта броня Шивы искореняет зло и возносит облаченного в нее к головокружительным высотам покоя и процветания. Благодаря ее могущественной силе он, освободившись от всех грехов и препятствий, достигает в конце блаженного места спасения.
Поэтому, сын мой, носи то, что дарую я тебе со всей верой, и тем будешь ты весьма счастлив. Сута сказал. Изрекши это, мудрец Ришабха дал царевичу большую раковину и могучий меч, дабы был он способен мгновенно побеждать всех врагов. Затем он посыпал его тело священным пеплом и коснулся его волшебным прикосновением, от которого царевич почувствовал в себе силу 12 тысяч слонов. Обретя подобную силу, могущество и отвагу, царевич засиял, как осеннее солнце. Меч, данный мною тебе, очищен с помощью священных мантр. Один лишь взгляд на него заставляет врага падать бездыханным. Сама смерть будет устрашена и побежит от тебя без оглядки. Заслышав подобный грому звук этой раковины, враги падут на земь, без сознания, бросив свое оружие. Два эти оружия уничтожат армии неприятеля, вдохновляя твое собственное войско. Облаченный в броню Шивы, уничтожишь ты врагов этими двумя видами божественного оружия. Ты завоюешь царство твоих предков и станешь верховным правителем этой земли. Так, утешив его и всячески благословив, мудрец Ришабха, принявший причитающиеся ему почести и знаки внимания, удалился. Махадевая видмахи, Рудра Мартая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Мартая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Мартая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Мартая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. Ом Махадевая видмахи, Рудра Мартая Дхимахи, Тану Шива Прачодаяти. शिवकवचम् अस्य श्री शिवकवचस्तोत्र महामन्त्रस्य ऋषभयोगीश्वर ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्रीसाम्ब सदाशिवो देवता ॐ बीजम् नमः शक्तिः शिवायेति कीलकम् मम साम्ब सदाशिव प्रीत्यर्थे जपे विनियोगः ॐ सदाशिवाय अङ्गुष्ठाभ्याम् नमः नं गङ्गाधराय तर्जनीभ्याम् नमः मं मृत्युञ्जयाय मध्यमाभ्याम् नमः शिंशूलपाणये अनामिकाभ्याम् नमः वां पिनाकपाणये कनिष्ठिकाभ्याम् नमः यम् उमापतये करतलकरपृष्ठाभ्याम् नमः ॐ सदाशिवाय हृदयाय नमः नं गङ्गाधराय शिरसे स्वाहा मं मृत्युञ्जयाय शिखायै वषटे शिं शूलपानये कवचाय हुम् वां विनाकपानये नेत्रत्रयाय वौषटे यम् उमापतये अस्त्राय फटे भूर्भुवः सुवरोम् इति दिग्बन्धः ध्यानम् वज्रदंष्ट्रम् त्रिनयनम् कालकण्ठमरिन्दमम् सहस्रकरमत्युग्रम् वन्दे शम्भुमुमापतिम् रुद्राक्षकङ्कणलसत्करदण्डयुग्मः फालान्तरालधृतभस्मसितत्रिपुण्ड्रः पञ्चाक्षरम् परिपठन् वरमन्त्रराजम् ध्यायन् सदा पशुपतिम् शरणम् व्रजेथाः अतः परम् सर्वपुराणगुह्यम् निःशेषपापौघहरम् पवित्रम् जयप्रदम् सर्वविपत्प्रमोचनम् वक्ष्यामि शैवम् कवचम् हितायते लम् पृथिव्यात्मने गन्धम् समर्पयामि हम्
आकाशात्मने पुष्पैः पूजयामि यं वाय्वात्मने धूपमाघ्रापयामि रम् अग्न्यात्मने दीपं दर्शयामि वम् अमृतात्मने अमृतं महानैवेद्यं निवेदयामि सम् सर्वात्मने सर्वोपचारपूजां समर्पयामि। ऋषभ उवाच नमस्कृत्य महादेवं विश्वव्यापिनमीश्वरम् वक्षे शिवमयं वर्म सर्वरक्षाकरं नृणाम् शुचौ देशे समासीनो यथावत्कल्पितासनः जितेन्द्रियो जितप्राणश्चिन्तयेत् शिवमव्ययम् हृत्पुण्डरीकान्तरसन्निविष्टम् स्वतेजसा व्याप्तनभोऽवकाशम् अतीन्द्रियम् सूक्ष्ममनन्तमाद्यम् ध्यायेत्परानन्दमयम् महेशम् ध्यानावधूताखिलकर्मबन्धः चिरम् चिदानन्दनिमग्नचेताः षडक्षरन्याससमाहितात्मा शैवेन कुर्यात् कवचेन रक्षाम् माम् पातु देवोऽखिलदेवतात्मा संसारकूपे पतितम् गभीरे तन्नाम दिव्यम् वरमन्त्रमूलम् धुनोतु मे सर्वमघम् हृदि स्थम् सर्वत्र माम् रक्षतु विश्वमूर्तिः ज्योतिर्मयानन्दघनश्चिदात्मा अणोरणीयानुरुशक्तिरेकः स ईश्वरः पातु भयादशेषात् यो भूस्वरूपेण बिभर्ति विश्वम् पायात् स भूमेर्गिरिशोऽष्टमूर्तिः योपाम् स्वरूपेण नृणाम् करोति सञ्जीवनम् सोऽवतु माम् जलेभ्यः कल्पावसाने भुवनानि दग्ध्वा सर्वाणि यो नृत्यति भूरिलीलः सकालरुद्रोऽवतु माम् दवाग्नेः वात्यादिभीतेरखिलाच्छतापात् प्रदीप्तविद्युत्कनकावभासो विद्यावराभीतिकुठारपाणिः चतुर्मुखस्तत्पुरुषस्त्रिनेत्रः प्राच्याम् स्थितो रक्षतु मामजस्रम् कुठारखेटाङ्कुशपाशशूल कपालमालाग्निकणान् ददानः चतुर्मुखो नीलरुचिस्त्रिनेत्रः पायादघोरो दिशि दक्षिणस्याम् कुन्देन्दुशङ्खस्फटिकावभासो वेदाक्षमालावरदाभयाङ्कः त्र्यक्षश्चतुर्वक्त्र गुरुप्रभावः सद्योऽधिजातोऽवतु माम् प्रतीच्याम् वराक्षमालाभयटङ्कहस्तः सरोजकिञ्जल्कसमानवर्णः त्रिलोचनश्चारु चतुर्मुखो माम् पायादुदीच्याम् दिशि वामदेवः वेदाभयेष्टाङ्गुशटङ्कपाश कपालडक्काक्षरशूलपाणिः सितद्युतिः पञ्चमुखोऽवतान्माम् ईशान ऊर्ध्वम् परमः प्रकाशः मूर्धानमव्यान्मम चन्द्रमौळिः फालम् ममाव्यादथ फालनेत्रः नेत्रे ममाव्याद्भगनेत्रहारी नासाम् सदा रक्षतु विश्वनाथः पायाच्छ्रुति मे श्रुतिगीतकीर्तिः कपोलमव्यात् सततम् कपाली वक्त्रम् सदा रक्षतु पञ्चवक्त्रः जिह्वाम् सदा रक्षतु वेदजिह्वः कण्ठम् गिरीशोऽवतु नीलकण्ठः पाणिद्वयम् पातु पिनाकपाणिः दोर्मूलमव्यान्मम धर्मबाहुः वक्षस्थलम् दक्षमखान्तकोऽव्यात्
ममोदरम् पातु गिरीन्द्रधन्वा मध्यम् ममाव्यान्मदनान्तकारी हेरम्बतातो मम पातु नाभिम् पायात्कटिम् धूर्जटिरीश्वरो मे स्मरारिरव्यान्मम गुह्यदेशम् पृष्ठम् सदा रक्षतु पार्वतीशः ऊरुद्वयम् पातु कुबेरमित्रः जानुद्वयम् मे जगदीश्वरो व्यात्